17 ходи на стартап-шоу в эфире, лайка на связку, на месте я також, и мы сегодня все про много чего интересного. Например, 3D-павильон сонячный. Почему Тому Хиддлсону, когда он снимался в «Мстительных», нужна была няня? Как механичный годинник перетворить у смарт-гаджет, про это дизнаемся, а просто зараз Хиддлстон. Представьте, на самом деле в съемках «Мстителях» парень неоднократно ударял себя. Все с ушибами, ну, во время съемок ему приходилось делать трюки, да ага. и просто, может быть, невезучий палец а, тоже А А, это, кстати, потому, что снимался как раз и у Тор, и Тор 2, и Царство Темреве, и по Пивничу в Париже. А також он э, номинант на премию Бафта и много других э, фильмов, которые имели у себя Дуже багато трюків. В общем, а сейчас я перечисляю просто травмы, э, падения, синяки на плечах, боках бедров, э, разбитие носа, губы, подворачивание ноги и даже едва не выколол себе глаз штативом одного из осветительных приборов. Да. Вот такой вот ужас происходил. И для того, чтобы это не ему? У приставили няньку, і вона не змінювала його підгузки. Вона дійсно оберегала його. І це, до речі, було чоловік, чоловіка, не дівчина. Да. Це справжній фейл, тому що його хотіли вигнати, звільнити з роботи через те, що він постійно ламався і там своє життя підвав загрозі. Також для того, якраз і була найнята така нянька, яка і добула його до свого фіналу, і зняли фільм. І це вже був він. Себе липучечка, маленькая наклечка, которая может на ваши часы. Вот таким вот образом сейчас мы видим на экранах предположительно. Так, и ця наліпка дозволить вам відповідати на мобільні дзвоники, при цьому ще й спілкуватися, надсилати смс и і багато інших речей, але ця наліпка має годинника. И с этого, кстати, устройства можно также еще и температуру тела, поэтому потейте на здоровье, Сюда? вот, измерять количество Сюда. пройденных шагов и потраченных калорий. То есть это, грубо говоря, заменяет нам э, все возможные гаджеты, которые следят за нашими бюро А презентация. Подожди, презентация. А посмотрите, какой парень, а какая машина, какая рядом а девушка. Какая а какая девчина. А, а какое о -о -о. платье, а почему у него сердечко светится на руке? Да это, наверное, потому что лайки в инстаграме он считает. А далі приходимо до наступної речі під 3 d павільйон. І я знайду, о чому ти. а чому воркшоп. І так, дизайн лапу воркшоп. Да. Це пристрій або ж інсталяція. Дійсно, вона збирає сонячне повітря, хотів сказати, сонячне світло. І під час дня вона сприймає цю енергію, а потім буде її видавати все, і красиво все це зроблено. Не для того, щоб заряджати наші гаджети, для того, щоб заряджати твій плафон, і при цьому ще смартфон, і при цьому ще план. а для того, чтобы было красиво. Вот такая инсталляция для творцов, для тех, кто занимается мастерством. И для это то, рама... чтобы и эта радуга, я бы сказала. Она, кстати, даже похожа на нашу киевскую чем-то. Только наша киевская светится разными цветами. И вот видите, замечательная эта арочка. Под ней может даже можно и жениться, и ночью она будет светиться. Вот. Смотрите, за весь день она набрала достаточно солнечной энергии для того, чтобы всю ночь освещать красивую дорогу парка и возможность давать там фото. Клеопатию можно сделать под ней. Друзья, настав час вы за на ТСБ за уважницей. Захота на NSCFS, вы м 1 ТВ, обрета правильно вид по и отрывает и чашкое, и запаскавое вид 3 в одному. задаю свой вопрос, и мы будем, правда, вот смотреть, кто из вас правильно сейчас заряжался на протяжении всех наших эфиров и внемлил всему, что мы говорим. Угу. Итак, как называется робот, который умеет кулинарить? Мечта всей хозяйки называется. Первый вариант. Кукей. Второй вариант – I cook. Или же третий вариант I cake. Ну, на – I Ну, надеемся, что I cake это не тот вариант, который предположительно мог бы быть прав, потому что если кто-то из вас пирог, значит, накликайте скорее, мы вас скушаем. Шукаем у H2 а пока еще хочу нагадать, о чем мы сегодня за нас, под час нашей программы спелковалась и за Андреем Малфером, который представлял свой кинопроект и клуб под названием No Name Club. Это же такая форма развлечения только для тех, кто там ну, кино воспринимает э не просто как аудиовизуальный продукт, который шевелится на экране, пока там люди пьют пиво в зале или едят попкорн. Вот. Они там всматриваются в какие-то какие-то кадры, вслушиваются в то, что говорят люди. И, вот. А для того, чтобы ну, было понятнее все, что происходит, вот мы делаем всякие интродакшены, какие-то лекции читаем. Также мы сегодня мучили наших звезд Мы делать это людям просто сумасшедший. И на повестке дня было слово шрац. Шриц. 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 Шриц шриц, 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 шриц. Это какой-то инструмент. У меня во дворе этих шрицов кутятся, Валяется прям. Это наркоманская штука. Либо это шериф, либо большой шприц с витаминами. Какой-то высокий худой человек. Ты шриц, знаешь? Это муж шрицы. Шрицы любви. Шрицы любви. Шриц это порода собак. Есть шпиц, это шриц. Это немецкая фамилия. Шриц! Это, это, это э... Немецкая ширинка, шриц. Знаешь, О, шриц. Шриц какой-то немец. Фриц, шриц. Шриц, фриц. Зубы выбиты, поэтому они не жрица шриц. и жрец. Шриц. Шриц. шриц, Шрица и шриц. Может, какой-то шрифт? Мне кажется, это какое-то устройство для мытья рук. Мы поем песни, танцуем танцы. Мы не, Мы не имеем понятия, что такое шриц. На П починається, на Ятниця завершується. Що у нас завтра? П'ятниця. пе Отже, завтра ми зустрічаємося о 14 годині. Вас буде зустрічати своєю посмішкою і не тільки. Одна розумніша білявка М1 Лавіка. Oh і цей чудовий людинар, енергоблок, так сказати. Заряджаюся від нього я, заряджаєтесь від нього і ви. Будемо це робити з 2-х годин в день, потім в 3, потім в 4 і, відповідно, в 5. Бай-бай.